Найстарша в Україні гітарна школа виникла в Одесі наприкінці 19-го, на початку 20-го століття під впливом австрійського гітариста Івана Декершенка. Її представниками були легендарні виконавці Ківченко і Крихацький сипічний і Стрельников. Нинішні гітарній гітарні школи України є те, з чим пишатися сьогодні. До нашої студії завітав один з її представників людина, котра, незважаючи на свій молодий вік, є визнаним світовим музикантом. Марк Топчий, віртозний гітарист, лауреат українських та міжнародних конкурсів. Марк. Доброго ранку. Марк, доброго, доброго, ранку. ранку. Вчора відбувся твій сольний концерт у Национальной філармонії України. Поделись с нами своими впечатлениями и насколько в ранце было тебе легко встать после этого концерта. Вы уже знаете, что в ранце было встать и ненормально легко, было невероятно легко встать после двух часов сна, потому что сразу же после концерта я попытался учить новую программу на ближайший конкурс через буквально шесть дней, если я вообще туда поеду, еще жду ответ, будет ли конкурс проводиться. А атмосфера была, по-моему, просто невероятная. Это был четвертый раз, как я э, играл филармонию и я не знаю, что было с этим залом, но какая-то невероятная теплота и общность всего наконец-то была достигнута спустя 4 4 раза. Очень было здорово. Слухай, я но... очень рад дома дома играть. Про наступный концерт. Что это за концерт? Давид будете и что готовишь? Вообще следующий концерт будет в Милане 13 апреля. Туда я заявил те же самые картинки с выставки, которые я считаю, что нужно уже добить. Хорошенько добить, но в хорошем смысле этого слова добить. И еще очень важный концерт будет 30 апреля в Карнеги Холле. Это, в общем-то, нашумевшая на весь мир концертная, на весь мир концертная арена. И это будет, эм, как бы, концерт с двумя гитаристами. Мне мне оказали огромную честь эм, эм, исполнять с очень классным классическим гитаристом Зораном Дукичем из Хорватии. Он вообще мир, человек такой мира. Сейчас преподает там и в Испании, и в Голландии. Я буду исполнять с ним концерт. И, в общем-то, туда тоже везу картинки с выставки, которые вчера исполнял во втором отделении. Это транскрипция японского виртуоза, которая я еще... Нашел какую-то возможность доделать, вернуть в оригинал, потому в, вот, в оригинальное вот это вот издание, потому что изначально это было произведение для фортепиано, потом переложено для оркестра. Що говорить о а вообще, невероятной сложности і в принципе, неподъємності этой пьесы. Но я думаю, що якщо систематически як настраиваться на це, то ворота відкриваються. Ну, ось Хол, э, зором, ну взагалі, такі масштаби величезні. А взагалі з чого починалося? З чого починалося з чотирьох років. років, чому саме гітара? Як так якось так сталося? Я думаю, родители отшучивались на эту тему, но вполне банально гитара была четвертушка, которая мне подходила по размеру рук, по размеру тела и так далее. В принципе, у меня семья вот по маминой линии, даже не по маминой, но ее сестра, и она пианистки. И, в принципе, логически было бы логично было бы мне отдать на фортепиано и более того у меня э, загорелся определенный интерес причем очень серьезный который влияет сейчас на мое гитарное исполнительство фортепианное но тем не менее отдали на гитару конечно очень долго пришлось вот э, даже мучиться потому что гитара такой инструмент вот очень прямого как бы прямой подачи э, из-за того что пальцы ногти эти которыми исполняют классические гитаристы оно все настолько тонкое что мельчайшее волнение мельчайшее там не знаю вот у меня сейчас такая подставка для гитары была другая в виде подушки из материала то есть вот мы все экспериментируем с этими посадками эта вся эргономика она призвана нас вести в какое-то комфортное, комфортное состояние в некомфортных обстоятельствах там конкурсы концерты когда на тебя э, смотрят критически часто профессионалы и тебе нужно собраться и вот, вот это вот все совокупность этого всего этого всего прямого контроля она конечно очень долгое время э, только намекала на то что можно развиться до какого-то уровня но Не звісно, коли він все-таки настане. Я все ще вважаю, що лет 10 кропотливого труда, і тоді можна буде о чому-то говорити. А я зараз, шановні телеглядачі, пропоную поглянути, які ж вже результати є в нашому наступному відео. Марк, мы мы имеем продолжить обсуждение. переглянули видео, это видео с якого концерта? Что это было? Це конкурс пожалуйста. имени Франциска Тараги, известнейшего класичного классического гитарного композитора в Беникасси, в Испании. Это было финальное выступление в этом конкурсе, что в принципе стоит победы на многих конкурсах и вот это был в том году. Uh, такой проход, финал, очень для меня существенный. И там всего две премии. В том году я не получил ни одну из премий, получил специальные премии. Uh, поехал в следующем году, занял второе место. То есть там постоянно такая ротация исполнителей. И там уже даже не принципиально получается, что uh, кто на какой позиции. Потому что требования очень высокие. Главное там буты, Главное, сюжет. да. Вот если прошел финал, то там уже очень... Uh, там вообще на самом деле очень сложные условия в финале. Потому что то, что сейчас было, это было снято с микрофона напротив гитары. Но на самом деле никакой подзвучки нет и для гитары играть без оркестра с оркестром без подзвучки это в принципе катастрофа но когда понимаешь что выхода нет собираешься и начинаешь ценой какой-то стабильности ценой каких-то тонкостей э форсировать этот звук и выводить его для слушателя и потом показывать такой эмоциональный результат это конечно огромная школа вот mm -hmm. что касается школы это вот мои конкурсы в которых Очень много опитувати та сама гітара була да, на конкурсі зараз. Вона в студії. Да. Розкажіть взагалі про свої гітари, які, які у вас є. Яка була перша, яка найулюбленіша зараз у вас. Гитару очень часто можно выиграть в конкурсе, и это на самом деле очень э, серьезная такая память о мероприятии, о том, где ты был. Я, э, сейчас у меня две немецкие гитары, это немецкая гитара, эта гитара была подарена мне мастером, который видел меня в момент кризиса, когда играл на японской очень хорошей гитаре, но вопрос совместимости, вот вечный вопрос совместимости, насколько ты можешь раскрыться с этим инструментом. И он увидел, что его гитары вот, мне очень подойдут, и это это, ну, по-моему, это было очевидно. И сейчас я все еще к ней возвращаюсь, когда меняю на другую гитару этого же мастера. А, ведь материал, из которого она сделана, уже говорит о том, вот примерно можно предсказать, как она будет звучать. Марк, пропоную поговорить про конкурс, который, мне кажется, очень такой значущий, значущий в твоей карьере. Это конкурс в Баффало. Догадываюсь, фалет, да. А... Расскажи нам про цей конкурс, потому что ты там взял первый приз, приз, глядать как симпатии. И приз музыкантов, как его называют, это от оркестрантов, когда они присуждают, в принципе, согласно своим симпатиям, тому, с кем им было, наверное, комфортнее всего работать. Да, в принципе, тоже субъективизм. Конкурсы вообще сплошный субъективизм, но, в принципе, я борюсь за то, чтобы все было понятно в исполнительстве, в фигуре, которая выходит на конкурс. И конкурс Бафала, конечно, был невероятно труден тем, что вот полуфинал мы играли в большом ангаре, телевизионная компания, и там было очень непросто выбрать, на кого же работать, на публику mm -hmm. и на жюри, или на, впрочем, то мировой, мировую трансляцию, радиотрансляцию. То есть это очень большой вопрос, потому что если ориентируешься на радио, то тебя чувствительный микрофон снимает, если ориентируешься на людей, то можешь расплескать свои эмоции, но ценой какой-то, опять же, стабильности, но чтобы дошло, чтобы этот звук дошел. И и э, полуфинал был с фортепиано, что было невероятно сложно, потому что там как раз был пианист на замене, и он впервые играл с гитарой. И поэтому, конечно, вопрос опыта тоже. А финал уже был с подзвучкой, с мировым дирижером Джоан Фалеттой. Э, в такой нежной женщине сочетается огромный, э, вот огромная сила исполнительская. На самом деле темпы, в которых мы исполняли этот концерт с оркестром, кстати, тот же, который, э, тот же, который только что показали, Вилла Лобоса, темпы были запредельными. Но они меня страшно устраивали. То есть я долго ждал, когда наконец-то э, кто-то изъявит желание так играть. И она мне сразу сказала, что считает, что это очень мощный концерт. И еще до того, как мы репетировали с оркестром. И она очень воодушевила вот, э, сразу же. Марк... Mm -hmm. На тему концерте оркестр сыграл гимн Украины на твою честь. Духовая секция чистейшая, чистейшая сыграла. Я, в принципе, всегда к духовой секции, так как сам э, учился в школе музыкальной по классу кларнета какое-то время. Я вот очень как-то обращаю внимание на духовую секцию, но они сыграли так, что, в принципе, вот если бы я так хорошо настраивал гитару. Мы имеем возможность переглянуть это видео, если наши режиссеры готовы, давайте мы подивимося, як грали гімн України на честь Марка Товчия. концерт в Так, это видео, как играет Марк Топчи, что это за концерт? Это был концерт с Жаном Ави, французским художником, который женился на украинке, переводчице, тоже человеком творческим, который очень много знает, вот, в принципе, искусство вед. И мы с ними познакомились благодаря фонду Леонида Даниловича Кучмы, Украина, который меня очень долго поддерживает. В начинаниях при, приобрели с их помощью первую гитару серьезную, мастеровую. И вот когда-то Жанна Ви приезжал в Киев с Любой, и мы познакомились в здании фонда, в резиденции фонда. И потом, в принципе, очень долго, в принципе, рассуждали на тему возможного концерта, вот до тех пор, пока я все-таки не приехал в Париж по делам, и заодно была возможность замечательная сыграть этот концерт. Мара, Это его мы музыка. тебя попросим сейчас, мы попросим сыграть шматочек на твой выбор. Будет какой композиции, какая твоей улюбленную, мы с радостью послушаем. Uh, я думаю, что я сыграю фрагмент из 12-го итуда Лобоса. Кстати, тоже Вила Лобос, который вот сегодня был показан. 12 итудов Вила Лобоса ⁇ это был цикл, который я вчера исполнял в первом отделении концерта. Uh, Ля минор. Типичная для гитары тональность. Видох на вдихаємо на початку, видихаємо наприкінці, дихати неможливо. Марк, Боже, дякуємо тобі, надзвичайно. Спасибо вам, Наскільки наскільки експресивно виконуєш взагалі ось будь-яку композицію, наскільки важливо налаштуватися ось психологічно на, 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 вот на самый, виконання? Саме правильніший питання, тому що зараз я розумію, що як ніколи, мабуть, я розумію, що очень. много лет прошло за такой тотальной зажатостью, потому что э, хочется быть эмоциональным, хочется этой музыки классической, очень сложной и очень, в принципе, э, хитро очень выдуманной, очень умно сделанной. Хочется этой музыкой говорить такие вещи, которые сейчас споются со словами. То есть хочется говорить об этих истинах и быть настолько же сенситивным, э, насколько это возможно вообще. Э, и вот этот момент, когда понимаешь, что между тем нужно настраиваться на какую-то расслабленность, при этом всем. А сейчас я понимаю, что вот эти два совершенно полярных понятия должны как-то сойтись в исполнителе, иначе. Иначе я даже не знаю, как еще получается. Как свой ресурс потом еще развивать? Ведь на самом деле понимаю, что есть определенные этапы развития, когда есть физическое развитие, вот пока ты еще пока ты еще развиваешься физически, потом есть какие-то моменты экономии энергии, какой-то ее рациональное использование. В общем, там как бы в принципе около такие темы и Я би сказав, що настройка на, вообще, на исполнительство, она теж в каком то смысле, такая научна психологічна. Yeah. І каждый раз, коли виходиш на конкурсі на сцену, кожен раз щось нове все, время новые сомнения, новые вопросы нові yeah. питання. Але у вас э, музика дійсно говорить більше мабуть, ніж словами. Дякуємо. Ми дякуємо вам... Марк. Тобі дуже дякуємо. І а, я нагадаю, з нами а, сьогодні був Марк Топчий, гітарист віртуоз лауреат українських та міжнародних конкурсів. Марк а, в, в, дасть концерт 30, -го, 30 -го квітня у Карнегі холі. А, будемо е, морально підтримувати. При будемо морально підтримувати так нашого українського гітариста, Друзі. Ну і справді нам потрібно знати знати ну ще... людей, котрі так славлять Україну. Ну і що ж, таким був. Перший ранок весни дякуємо, що зустріли його разом з каналом Європейської столиці. Невтомна команда ранку по по-київськи» не припиняє свою роботу. І вже починає готувати для вас чергову порцію актуальної, цікавої та корисної інформації. Вже завтра зустрічайте в цій студії наших колег Анастасію Медвечук та Дениса Зепсина. Ми ж бажаємо вам сонячного та весняного настрою.